А хотел бы Путину задать такой вопрос. На 8 тысяч он месяц прожил бы. Меня рассматривает в Бинокль. Но, но я вас вижу хорошо. Я топлю за китайцев. Но мне не нравится, как китайцы пахнут. Но мне кажется, главное себя тут не обманывать. Ой, про цены говорить не хочу. У меня пенсия нищенская, а цены ООО. Російський диктатор Владімір Путін вкотре відзначився своєю незвичною поведінкою з дітьми. Цього разу він своєрідно поспілкувався із маленькою дівчинкою. Це сталося під час зустрічі із багатодітними сім'ями. Захід проходив у режимі відеоконференції. Путін звернувся до однієї з учасниць зустрічі, дочка якої сиділа на колінах. Путін зобразив, що дивиться на дівчинку в уявний бінокль, який вона на нього. При этом российский диктатор заявил, что «Бачить их добро и даже без специальных приладов». Она даже было приятно, вот, поэтому будем стараться подавать добрый пример. Спасибо вам большое. Вот э, э, дочка у вас на коленях меня рассматривает в бинокль, но, но я вас вижу хорошо и даже без специальных приборов. Ага. Да, да. Всего доброго, всего хорошего. Як відомо, Путін славиться своєю незвичною поведінкою з дітьми. Один із найрезонансніших випадків стався ще 2006 року. Тоді в московському Кремлі, під час розмови з неповнолітнім Микитою Конкіним із Коломиї, російський диктатор несподівано підняв його майку і поцілував у живіт. Як підрахували журналісти за час свого правління, Путін встиг поцілувати щонайменше 29 чужих дітей. На Первому каналі радісно доповіли, як уночі Міноборони РФ нібито перехопило терористичну атаку збройних сил України в Криму на Чорне море і знищило два безекіпажні катери. Два катери справді були знищені, але є нюанс про нього згодом. И еще одна сорванная террористическая атака ВСУ. Как сообщает Минобороны, у побережья Крыма над Черным морем ночью перехвачены 8 беспилотников. Кроме того, уничтожены два безэкипажных катера. Над Азовским морем сбиты 8 американских ракет «Атакамс». Под обстрелом Белгородской области военные заявили, что сбили два дрона. И, как написал в телеграм-канале губернатор Вячеслав Гладков, еще два атаковали заправочную станцию. Ранен мужчина. Мунич на 30 травня украинские морские дроны подервали Ли транспортно десантні катери типу Тунець ще у тимчасово окупованому Криму затонула російська мічта, і було пошкоджено ще чотири катери та два пороми. Ось про які нюанси не почують росіяни, адже пропаганда таке ніколи не пропустить. І здається, самі ж пропагандисти вже почали в чомусь такі здогадуватися. Но мне кажется, главное себя тут не обманывать, что вот э, э, там завтра все закончится и начнется благорастворение воздухов и возлягут вместе лев и агнец. Нет, не возлягут. Лев сожрет агнца. И если э, там мы не будем достаточно сильны в экономическом, в военном, в политическом, в демографическом смысле. То Китай однажды станет проблемою для нас. От мені кажется, об этом і сейчас нужно всегда помнить. І тут до речі, в Москві вирішили провести чергове опитування. У росіян запитали про вибір між Китаєм та Заходом. Почуйте відповіді. вообще страна, я топлю за китайцев. Хочу, чтобы наши страны стали еще более дружественными. Почему? Потому что они классный народ, и если что не произойдет, они за нас заступятся. Мы и так сильная страна, а будем еще сильнее. Китай нам, конечно, нужен. Вообще друзья нужны. Просто нужно все делать с умом и не бросаться никуда, чертя голову. На данный момент... Европа и та же Америка повернулась к нам, извините, спиной. Ну и чего нам? И мы повернулись к тем же местом. Вот и все. Но мне не нравится, как китайцы пахнут. Вот то, что туристы приезжают, мне не нравится, как пахнут китайцы. Уже давно все, что где-то придумывалось и в Европе, и в Америке, это все в любом случае производилось в Китае. Соответственно, мы больше заинтересованы в, в отношениях каких-то с Китаем, чем с другими. Потому что другие просто придумывают, а Китай делает. Они вырубают лица, там Байкал нас засоряют. И вообще, как бы, дружба с азиатами меня не очень нравится. А, а вот, допустим, есть некоторые эскадраны, которых Китай кинул жестоко. Потому что они не уважают Китай. Ну, я думаю, что и плюс, и минус, конечно. Есть рынки сбыта, есть сотрудничество. Но я думаю, что мы ничего не потеряем, а Россия этого выиграет. У нас еще очень много вещей, которые поставляет Китай. Собственно, я думаю, что это можно в плюс занести. Также я думаю, можно в плюс занести составляющую курортную, то есть это поездки в Китай, там в Шаньхань, там еще куда-нибудь. Если был бы такой выбор, скажем, что да, и с Китаем сотрудничать и со штатами, то было бы здорово. Это вообще, мне кажется, идеальный такой какой-то мир ну, экономика будет жива с Китаем. Ну, изолированно-то ничего не получится у нас. Я сотрудничаю со всеми. Лучше бы не было не всяких, чтобы у нас сотрудничество было взаимовыгодное со всеми. Если путь в Европу закрыт, то почему бы не пробовать в другую сторону мира? Мы хотели поехать с гастролями. В Европу нас не пускают, потому что, естественно, мы русские, у нас проблемы. При этом часть людей решили поехать в Китай с тем же абсолютно спектаклем, и их приняли ну, как бы на ура, поэтому почему бы нет. Но мне кажется, мы достаточно взяли от Европы и от Запада. Было свое время, когда учили французский, а не русский. Как говорил сам Толстой Поэтому пора менять взгляды Поскольку Запад от нас отвернулся коллективно Вот эта международная интеграция с Востоком Она необходима Иначе просто Иначе будет, не будет перераспределения в, Как бы сил международных Я думаю, что никто не виноват Это естественный ход исторический Естественный ход событий На который никак невозможно повлиять ну, я не знаю, то есть я, я не считаю, что кто-то в этом виноват. Ну, вот у нас такие условия сейчас, мы вот в 21 веке вот в такой, в такой ситуации оказались. Слава богу, будем двигаться дальше. <связывая> Многие нас считают врагами, вот, а это не так, и, наверное, поэтому Китай. Мне кажется, больше плюсов, потому что они каждый раз что-то новое придумывают, потом кто-то, по-любому какая-то страна за ними это повторяет новые технологии, также повторюсь. Вот. А, наверное, потому что я хочу поехать в Китай и все для этого готовится. И нещодавно кремлевская пропагандистка Маргариточка Симонян привитала россиян и с справедливостью в связи с подвышением податков. А тем часом сами россияне, ну, дуже хотят есть. А вот цены как выросли? Ой, про цены говорить не хочу. У меня пенсия а цены у... О... А от чего зависит цена? Мне кажется, от наших законов, которых в стране нету. Четвертый год я в магните работаю, да, вот так взят, грубо говоря. Вот ну, смотрите, насколько цены поднялись. Тогда было 30 и сахар, и яйца были 30. А сейчас вот 120, 130 яйца. Сахар сейчас у нас 60 рублей, сейчас под 70. Люди жалуются, но все равно покупают. Они говорят, так хочется, а покупать надо. Я за коммунальные услуги плачу больше, чем, ну, как, больше полпенсии уходит. И у меня на еду остается, ну, вообще на жизнь на месяц 8 тысяч. Можно у них прожить? Я хотел бы Путину задать такой вопрос. На 8 тысяч он месяц прожил бы. Вон, пройдите по баракам, вон на плату вас ходите, спросите у этих людей, могут ли они купить для нормальной цивилизованной жизни, чем себя. А что с ними так? Ну, посмотрите спочатку состояние, де они живуть, квартири дома їх. Це ж бараки просто такому. а чому так происходит? Ну если я скажу, меня посадять завтра. І нічого незвичайного. Просто зет воєнкоркоц щиро зізнається, що за допомогою свого телефону допомагав наводити артилерію російської армії під час серпневої війни 2008 року у Грузії. моей памяти ну, мы всю жизнь хромали а, в области связи. А, я помню в 2008 году, а, во время событий в Южной Осетии, в цхинвали а, командующий 58-й армией генерал Хрулев наводил реактивную артиллерию на танки противника в селе Хитагурова с моего спутникового телефона. Вот не было связи у 58-й армии, когда мы заходили в Южную Осетию. Они выхваляются, что прикрываются статусом прессы. Они Тим, що використовують мирне населення як живий щит, вони називають війну освобождінням. І ось цей список можна просто продовжувати вже нескінченно. Друзі, на цьому все ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково напишіть ваш коментар і чекайте на наступний випуск.